31 кандидат у народні депутати та 29 політичних партій зареєструвалися від 47-го виборчого округу, який включає в себе місто Слов'янськ, Олександрівський та Слов'янський райони. Більше з них самовисуванці. Зі ми нарахували 10 кандидатів, які мешкають у місті та районі. Інші представники різних міст України. Проголосувати за них слов'янці зможуть на виборчих дільницях. Деякі з них будуть перенесені. Про це містяни отримують сповіщення. А ось до виборчих комісій поки що не надходять подання на участь. До 8 числа включительно мы принимаем подания от кандидатов и политических парней, партий формируем, с 8 по 10 мы формируем комиссии ДВК, проведем потом жеребкувание, кто будет там руководящий состав этих ДВК. Ну в таком формате. От политических партий и кандидатов на участие их представительных денежных выборчей комиссий информации пока нету на сегодняшний момент. Хотя осталось уже три дня. Вынужденные переселенцы та военные смогут проголосовать на общих подставах, но перед этим должны отримати специальное посвідчення Человек к нам обращается, и мы обрабатываем его заявление прямо при нем, и выдаем ему удостоверение номерное. И эти люди, которые временно изменили место голосования без изменения избирательного адреса, вот, они идут в конце списка и напротив в графе примитки указывается номер именно вот этого удостоверения, которое мы им выдаем. То есть человек с этим удостоверением и с паспортом приходит и на основании этого голосуют. То есть это как бы является его главным документом, это удостоверение. Если это переселенцы, то у них именно в корешочке временного переселенца у них указан адрес. А этот адрес, ну, он же относится к определенному избирательному участку, понимаете? И то есть на основании этого он уже... То есть на каком адресе человек проживает, на том участке он и будет голосовать. Это не отдельные списки, это не отдельный участок для них будет. Они как обычные граждане, то есть для них никаких... Таке посвідчення можна отримати до 20 жовтня, а ось громадянам Криму та Севастополя такий документ не потрібен. Достатньо паспорта.